Автомобильная дорога, идущая через деревни Константиновка и Николаевка, а также село Шишковерт, соединяет два района – Княгининский и Спасский. Трафик транспорта немалый, а вот покрытие оставляет желать лучшего. Местами слой асфальта и вовсе разрушен. Нужен ремонт. Не то, что там какой-то ямочный ремонт, а полностью положить хороший асфальт. Убиваются нервы у водителей. А машины уже не говорим. После всего они как проходят, и только гнать на автостанцию и делать, соответственно, ремонт или там доводку какую-то. Ремонт дороги на участке почти в 4,5 километра начнут уже буквально через месяц, в середине мая. Все работы будут выполнены в рамках национального проекта «Безопасные качественные дороги». На данной дороге будет выполнен ремонт с устройством основания из щебня и устройством покрытия из асфальтобетонной смеси. Обочины будут укрепляться на ширину 1 метр щебнем и раскольцовываться гранулятом для того, чтобы было проще ездить по обочине. Перед началом ремонта объект инспектируют представители Главного управления автомобильных дорог региона. Планы по ремонту в Княгининском районе намечены сразу на нескольких участках. По планам 2021-2022 года, также в этом году будут они ремонтировать дорогу на деревню Урга, подъезд от Лысково-Ленково-Троицкая, протяженностью 2,420. Также у нас уже расторгован 22 год. Это будет ремонт дороги Лысково-Ленково-Троицкая, 6 километров. Также будет подъезд Большая Андреевка, 4,5 километра, и Бубенки-Ракита. Этот национальный проект, он очень актуален для муниципальных районов, так как предоставляется возможность ремонтировать не только дороги ГУАДа, да, не только дороги, значит, с таким сообщением, а также наши местные дороги. Вот, и мы очень рады этому проекту. Второй год у нас объем, значит, отремонтированных дорог растет. Если темп ремонта удастся сохранить, то полностью решить дорожную проблему в Княгининском районе рассчитывают в течение ближайших 5 лет. Сергей Щеплягин, Алексей Калякин. Время новостей.